Итак, всем привет, ребята! Сегодня я покажу, как же в WhatsApp. Для начала, всем привет, ребята! Вы на канале Сергея Обухо, и сегодня я вам покажу, как же сделать свои стикеры и их выкладывать. У меня приложение Stickers, Roblox, вот там стикеры из Roblox. Вот, к примеру, некоторые, которые я уже скачал, это вот эти, вот этот. Да, это мой номер собственный, и если кто-то не знает, то на iOS я покажу, как же его сделать, скорее всего, в следующем видео, если я это еще не сказал. И сейчас, подожди. И если, конечно, на этом видео наберется 10 лайков, хотя бы, то я выпущу это в следующем видео. Так вот, показываю. Не будем долго затягивать, показываю. Вот, подождите, с самого начала покажу. Мы нажимаем на вот эту вот кнопочку, где, как сказать, вот такой вот какой-то квадратик, и там такая вот полосочка. Вот, где клавиатура. Вот сюда. Позже в верхнем, посередине, верхнем, посередине, вот, так скажем, вот, да. Сделаем так. Посередине, в верхнем правом углу будут такие вот тоже треугольничка 2 и плюсик. Вот сюда нам нужно нажать. И тут будут два раздела. Для начала тут написано стикеры. И тут будет два раздела: все стикеры и мои стикеры. Нажимаем на мои стикеры. Далее вот мои, к примеру, стикеры. Я их сам делал. И я хочу, к примеру, я тебя люблю. Вот тут описание. И я хочу взять этот стикер и, то есть мы нажимаем на него, а можно сразу просто зажать и все. Но я нажму и вот так зажму его. Все. Нам нужно его просто зажать, и тут будет написано добавить в избранное. Добавляем в избранное. То есть и потом. Так, наверное, не надо. А стой, что-то у нас не добавилось. Сейчас, подождите, давайте посмотрим еще раз. Нет, добавилось. А в чем дело тогда? Так. Возможно, что-то не так. О, Господи, мы нажали другое вообще. Угу. Так, и что нам делать тогда? Давайте попробуем другое добавить в избранное. Вот мы это добавили в избранное. Вот мы это добавили в избранное. И где оно у нас? Может быть, где-то в другом. Вот, да. Вот, да, оно появилось, ребятки. Смотрите, давайте добавим еще несколько стикеров каких-нибудь. Последнее осталось только вот это. Мы это тоже добавили. А это тоже добавили. Все добавили, представляете? Классно. И вот таким вот методом мы можем скачивать стикеры. Кому было полезно, ставим лайк. Можем, конечно, если вы хотите подписаться, но я вас